Измени... При... не говорите, а думаете, что нужно расслабиться, и наш проект что может сделать? Он ловит эти сигналы с помощью интерфейса, который прикрепляется к голове. А... Да, мы покажем потом. А... Прикрепляется к голове. А... После этого это передается в облако, которое определяет, что нужно изменить цвет, нужно изменить температуру, музыку и так далее. И четвертый момент — то, что гаджетов становится все больше, и давать им команд невозможно. То есть, если есть 100 гаджетов, 6 степеней свободы, 600, 600 вариантов команд, то это сказать просто невозможно. Следующий. Итак, анализ рынка. По прогнозам «большой четверки» в 2018 году анализ рынка, рынок умных домов составит 71 миллион долларов. Собственно, как России. Слайд, а, говорю, в России, нет мире. Хорошо, Итак, э, потенциально из этого рынка относится к нам 37%, то есть непосредственная интеграция. Также у нашего проекта есть перспективный выход на смежные рынки, например, на рынок видеоигр, то есть анализировать, анализировать с помощью нашего проекта чувства и эмоции, использовать их дальше. Основные конкуренты это прежде всего пульты и приложения, это прямые конкуренты, с помощью которых вы можете переключать проект переключать, но у них есть ряд недостатков. Они не экономят ваше время, потому что вы, с нашим проектом вы только подумали, это и сразу происходит действие. Сразу дом подстраивается под вас. Также э, наш проект лучше понимает, что, о чем вы думаете, чем даже вы сами. И, о, ой, Игорь, я закончилась время. А, я бы наверное, тут хотел Дим, чтобы как-то показался да? что на самом деле у нас есть вот таких категорий, которые тоже вопросы приготовили. И тут здесь сжигается свет, да, там гасит экран. Это если хозяин дома так почувствует, что так надо, тогда на целевое состояние человека. Есть, создается целевое состояние человека, которого он хочет достичь. Система обучается тому, какое состояние соответствует каким приборам. Допустим, если включен свет, яркий очень сильно, но при этом а, человек его видит, и при этом нет. А, то есть него, у него есть целевое состояние, что ему это неприятно. И эта система чувствует, и она выключает свет. То есть она подает команду выключить свет. То есть э, система э, построена на аналогии с тем, как работает кора головного мозга. То есть она обучающий, это обучающийся алгоритм. Она запущена в облаке, то есть масштабируется. Э, вот, допустим, почему такие проблемы? Потому что даже просто-просто простого компьютера не хватает мощности. То есть нужна очень, очень мощная система облачная которые анализируют эти большие данные. Также в этом проекте будет, подключена, будет подключен, краудфандинг системы около инфракрасной спектроскопии, которая вычисляет местоположение того, где произошла активация. Это дешевый аналог с магнитно-резонансной томографии, которая стоит 1000 долларов в час. Что это вообще такой прибор? То есть дешевый аналог, которого нет на рынке, но в высшей в институте это используется для реабилитации инвалидов. Также в этом проекте предполагается использование вибромоторной сенсорной подстановки, когда умный дом получает не только от человека его состояние, то есть не требующее какого-то формализации, то его целевое, которое он хочет состояние, и также он будет ощущать то, что в этом доме тоже неформально ä, можно ему передать. Допустим, о, умный дом это не только э, вещи какие-то, но это и люди подключенные туда, допустим, если там, не знаю, ребенок не поел, то есть хоть прибор чувствует, это, это может все вместе э, быть э, в виде постановке постановки как вылетает орган чувства. Вы сейчас перечислили стек технологии, Мы создаем автомобили будущего. Да? А дальше за этим стоит. Ага, нам нужны новые материалы для автомобилей будущего. Нам нужны новые силовые установки для автомобилей будущего и такая далее. чем вы занимаетесь. Это вообще ничего общего не больно не имеет. У вас базовая технология в другого. Понимаете? Базовая технология это считать, что-то там и делать на основе этого вывода, а что подобный человек. Я вам более того скажу, у вас вот у этого рынок намного круче. Называется, посадил чуваков, надел эту штуку на голову, показал рекламный ролик и понял, рекламу ударил его потребность или не ударил. Но это делают уже все советские страны, но только другими косвенными способами. Движение зрачков, невербалка и так далее. Ну просто, как бы, поймите, что человек домой приходит, чтобы шапку себя снять. Мы этот вопрос тоже смотрели. По поводу этого мы сделали вопрос с моих девочкам, что надо, чтобы они одели все-таки эту шапку. Они сказали, если она будет тонкой, прозрачной, или находиться под волосами, то дома их никто не видит, это вполне нормально. Она не обязательно, она не обязательно как шапка, это обязательное крепление. Там, и, вами, висеть, да, это все Но... печатается на принтере нет, графеновый, графеновым э, пластиком печатается угле, э, электроды это еще пищевые... на пару миллиардов нет, это я сказал 15 -15 пластика, <звучат> графеновый, графеновый пластик да. потому да. что самая большая проблема это графеновая пластик. она молекулярна в слое слоем толщиной в одну молекулу а иначе это не графен графен дает проводимость еще раз говорю У нас как мы в сделали несколько ходов на всякие нейроэнтерпейсы. То, что вы говорите, это Видите, сейчас исследованиями таких рода Сотни институтов по всему миру. эти И проблема, вот самая главная, что есть уже, действительно, есть технология, которая позволяет управлять разными механизмами для помощи потенциал а мозга. Но это шанс, который, конечно, выглядит подростковым успехом. определенного обучения в оператор может, обычный оператор может управлять механизм, достаточно точно. То там может работать Если вы научитесь эту технологию делать более качественно, более точно, как сигнал на вас не как вы сейчас говорите, это рынок, который позволит вам закрыть вообще забыть.